near me. Lena? Klein, are you okay? What's going on? You've got us all worried. I'm fine, don't worry. But listen, your patient was right. There's this group here, and all of its members seem to be immune to the virus. Immune? How is that possible? I don't know. They're protected by some local shaman type called the Mother. Only communicates through her priests. I'll try to get in touch with them, but these people don't trust outsiders for shit. По-моему, он как-то не дозакончил. В общем-то, да, всем привет. С вами, как всегда, Дес и Перс. И мы пробуем продолжать дальше проходить всю эту ужас весь. Грубая ножовка, серьезно? Ножовка? Вы прикалываетесь. Смазка. Интересно, для чего. О, зарядное ружье. Decisions. Слушай, куплю-ка я это ружье себе. Так, а у него же есть патроны, правильно? Ну, должны, по крайней мере, быть. А, винтовочные, ружейные патроны. Купить все. So, made up your mind yet? О, даже так, то есть у меня полностью наконец-то заполнено. А, болты купить все. По-моему, я сделал небольшую ошибку. Чуть-чуть. Самый малый. Не то чтобы сильно проблемно, но знаешь, что-то чуть-чуть пошло не так. Просто нас сейчас там пытается убить зомби-прыгун. Угу. Ну чё, может мы пойдем? Просто как бы запись идет. Кстати, на все время вообще трындец как тратится. Ну, место. Блин, вот из-за тебя я не сохранил настройки. Короче, ладно, я внутрь захожу пока что. Люди тут потихонечку умирают, видимо. И сказали, что я должен ожидать тебя. Угу. Вот здесь можно взять заказы, кстати. Почему нам не дают здесь спать? Туалет. Так, чё, где ты? Я снизу, на первом этаже. Excuse me, you the owner here? No. Hey, Nori, it's all right, buddy. Here you go. I'm Bilal. That's Nori, my brother. Kyle Crane. Pleasure to... sorry. So, what can I do for you, Kyle? Well, I heard the locals might need a hand with a few things. Oh, yeah, Jazir told me you'd come. I heard all about you. Listen, I'm just trying to help the people back in the city. Hey, helping the infected? You don't have to explain that to me. I get it. My bro got bitten about 2 months ago. Wait, 2 months? And he hasn't turned? I couldn't believe it either, but hey, there he is, still in working order, unlike this wreck. Just take a look at the board over there. Jazir ain't lying. We could use plenty of help. And man, I'm envious of your ride. It's the only working vehicle I've seen for a while. Tell you what, if you bring it back here and let me look inside from time to time, I'll give it some tuning up, make it even sweeter. If you want to be helpful in the long run, take good care of it. I'm not exactly a mechanic. Then it's a good thing you're talking to me. Here's what you do. It'll be a long drive, but I bet my left hand it'll be worth it. There's a Silas truck stranded on a highway. Go give it a once-over, and if you find any useful parts, bring them to me. Mm-hmm.
То есть вот как бы вот так, да? Награда окраски. Hey, Bilal, Jazeera says you can tell me why the power's down all over the place. We're working on the problem. You want to help us out with it? So what do I have to do? First off, get this fuse to Ali at the plant. He can't do shit without it. Once you get the fuse to him, we'll get the power back. If he can keep from electrocuting himself, I mean. Guy thinks safety precautions are for pussies. I did see a guy trying to dig a broken light bulb out of the socket with a steel screwdriver while the power was on. Yup. Sounds like Ali. He means well anyway. So, listen, friend. Two things need to happen. One, like I said, get him this fuse. Two, we need a working insulator. Or the fuse blows as soon as he flips the switch. He says the old ones will hold, but fuck me if I believe him. Thanks, man. О, я ему доставил запчасть. И у него кладовая есть, в которой есть кладовая. Мины какие-то. О, болты. Деталь подвески. Аптечка. Печевка. Домашние припасы. Отмычка. Поставить мину. 22 тысячи. Неплохо. Так, может быть, когда-нибудь получим левел. Ну, если подыхать постоянно не будем. Так, а я не помню, там, кстати, же можно было сдавать все это дело. О, кстати, будем забирать здесь квест? Какой? Здесь полно квестов вообще, в принципе. Ну, это второстепенки, давай наберем, чего. Читай тогда. А, запирайте кладовки, друзья. Мало того, что чертовы твари разоряют могилы наших близких, так они еще и... Че, повадились воровать консервы? Орда сообщает о том, что... Одно из этих существ видели у пещеры на пляже. Не сходить ли туда? Понимая, народ, это рискованно. Ну и консервы добыть стало совсем непросто. Билал. Так, собираем. Прихожане, недавно мы снабдили вас картами, где отмечены места размножения прыгунов. Добавьте еще одну точку пещеры в скале рядом с алтарем. Это гнездо ближайшее и новое. А потом оно наиболее опасное. Держитесь от него как можно дальше. Ну, немного, да, наиболее опасно. Да, увы, друзья, живем мы в скверные дни. Хотел бы я сейчас пошутить, что Эмри, должно быть, ушел за пиццей, но по пути с кем-нибудь напился, как за ним водилось. Но Эмри пропал. Кажется, он говорил, что собирается посмотреть пиццерию на пляже. Так, места эти довольно безопасные. Он может быть там. А может, даже и живой. Ну и последнее. Последнее еще нам не дается. Ну, это просто так. He's missing. Еще вот здесь вот есть. Оу, задача проехать трущобы. Попрыгунчик, перепрыгивайте врагов. Сбивайте врагов. А это такие, видимо. Вокруг света принял. Отправиться в трущобы. Так, ну давай тогда поспим, наверное. А чё, может, на это сходим до этого? До. Да-да-да-да-да-да-да. Тут где-то рядом есть вон гнездо прыгунов. Думаешь? Да? Погнали. Сейчас. У меня тачка рядом. Я вспомнил, как я ходил в этом эгигейском костюме. Так, стоп, а здесь кому-то. О, смотри, а с ним прям напрямую можно говорить. О, я застрял. Тебе везет, у тебя тачка рядом. Там за тебя зомби. Убей. Там все больше зомби, чувак. Прыгун. Флешлайты кинул. Ау. Оу-оу-оу. Что-то. Не, чувак, что-то все совсем плохо. Вообще все плохо. Ну, у тебя
поднял, но меня сейчас придется поднимать. Все, валим. Ух! Лечи меня. О. Ты понял, да? Угу. Так, а как мне добежать-то до машины? Моя далеко. Ее вызвать можно? Где? Ну, вон здесь. А, у этого же. А. Это она далеко у меня. Ну, а теперь поближе. Так, ну, что, быстренько. Садимся. И вваливаем. Так, ну задание по другой стороне. Так мы в пещеру уже хотели. В пещеру или на задание? Сначала в пещеру, пока ночь. Меня тут сейчас угробят. Меня тоже. Но я не отчаиваюсь. Так где ты? Я тебя просто не вижу. Я чувствую, я сейчас сдохну. Ау. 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 Ну понятно. Ау. Я в трубу врезался. Вижу. А, 35 хп, нет. А, 15, нет, сука, мразь. 91 тысяча. Похудеть. Похудеть. Просто похудеть. На 91 тысячу. Это ж как надо худеть, чтобы так похудеть? Так мы еще с тобой в разных местах появились, да? Да, походу. У меня тут ножовка есть. Приз и мешочек. Беги ко мне, друже. Сейчас я тачку вызвал. Сейчас я метку поставлю. Блин, вот сюда надо было ехать. Видишь мою метку на карте? А, мы еще не в ту сторону ехали. А как фары включить? Не включай фары. Здесь много народа. Так, отвезешь меня к моей тачке? Да. Хоть посмотрю, как там сидеть. Здесь можно вперед нажать, и ты, короче, высадишься. Ты, я так смотрю, такой же водитель, как я, да? Так сказать, профессионал своего дела. Да. О, а сзади это смешнее смотрится. Я могу наблюдать, как монстр за нами бегут. Мне по шее не давают. Оу, оу, оу. Я вроде его сбросил. Не, тормози так! А-а-а! Слишком жестко, чувак. Вы мертвы. Даже без права на восстановление. Стоп, а как я еду? Ты накатом, блин, докатываешься. Нет, ты до сих пор в машине едешь. Да? Да. Вот только-только. Так, ты куда пошел? Ты куда пошел? Ну, я, скажем так, постараюсь выжить, так сказать. Просто вот там вот чувак есть, я не знаю, как тебе его пометить, он прямо около твоей машины, и он очень злой. Так садись в тачку, да поехали. Я, наверное, сначала вот так сделаю. А теперь можно садиться в тачку. Давай. Да я тебя лечу. Сел. Заправляю. А, давай, поехали. Лечу, заправляю, флешлайты подготовь, чтобы сразу под нас бросить. Погнали, погнали. Я его сбил. Да блин.
Ты прикалываешься. Так а чё я сделаю? Мы не так бьют, если жестко. Ага. Ночью вообще, короче, ездить, походу, не вариант. Да просто, серьезно? Охренеть. Я рядом. Или ты все уже возродился? 1600 очков потерял. Ну, я 90к потерял. А я не помню, мы как-то сдавали с тобой, ну... Чтобы не терять, мы как-то с тобой сдавали куда-то. Угу. Перечисляли. А вот кому, я не помню. Так, чё, все уже утро, что ли? Да? Типа того. Ну, близко. Слушай, а кому мы с тобой сдавали-то опыт? Потому что мы не качаемся, пока мы опыт не сдаем. Хрена я подпрыгнул! Кто меня бьет? Это этим разотник. Он с тобой поехал. Он меня убил. Убил? Ну, почти. Ты куда побежал? Стой! Я их прогнал. Стой, говно. Мы с тобой ночные выжившие. А, он мне бьет в ухо. Меня они не трогают. Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Ты че машину бросил? Да кона! Он не скидывает их. А, просто. Тот момент, когда мы уже 15 минут просто ни хрена не делаем. Весело, чё ты? У меня тут вообще веселуха. Да куда ты сел назад? Припасы, припасы, емкость, топливо. Где моя машина? Где моя ласточка? Так. Фух, я выбрался. У меня тачка не едет, короче, уже все сломано. А, так тут смотри, в чем шутка юмора. Здесь, короче, тачку можно... Ну, у нее тоже определенное количество починок. Да капец, они за мной, что ли, бежали, Дэс? А, ты прикалываешься? Так а что я сделаю? Они из ниоткуда появились. Ты понимаешь, я тебя опять просрал? Так а что я сделаю? 10 тысяч плюс 23 тысячи, что я за тебя, да? Зашибись. I hate you, man. Если ты сам выбрал такой уровень сложности, что я сделаю? Не, ну если тебе прям дико сложно, мы можем повысить. Мне норм... Мне в самый раз. Ну, короче, если тебе прям дико сложно, мы можем повысить. Где там моя тачка? Хочу свою тачку обратно. Ну, чувак, выдохся. Просто как... Мне нужно топливо. Мне болтов не хватает, чтобы починить.
сесть. А, у меня, кстати, навыки какие-то появились. Видимо, в вождении как раз-таки. Механик позволяет создать две детали машины уровня 2. Нитро как раз можно использовать, сигнализация. Громкий сигнал призывает зомби к вашей машине. Такой, немного не для умных людей, да? Ты там что-то бегаешь. А чё, как это фара включить? Где твоя метка? Не знаю. В смысле ты не знаешь? Не моей знаю. Метки уже нет, на неё смысл ехать. Найдите пещеру на пляже, у которой видели вора. Туда едем. Так, гнездо прыгунов, гнездо прыгунов, гнездо прыгунов. Какое задание-то берём? Я думаю, вот это. Какое? Ну, за мной. Я нашел хороший путь. Anybody hear me? I'm alone in my hunting stand and there's a sea of infected under me. I'm not gonna make it. Есть посол чувака. Наверное. Наверное. Круто. Мы спасли чувака. У нас скоро будет первое это. Ну как скоро? Ну еще одно задание и будет первая легендарка. Средневековый длинный меч. Ай. Ну что ж, продолжаем ехать на метку. Горы, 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 горы. О, дорога. О. Дорога? Не, не слышал. Поехал по горе дальше, да? А здесь прям такое опасное движение. Ой-ой-ой. Так лагануло. Так. Вот то, что они добавили сюда машины, это просто эпичнейше. Так остановились аккуратненько. Сейчас смотри в притирочку прям. Оу! Лежи, не вставай. Нам что-то здесь делать надо. Колодец нассать. Нет, нет! Фу, я успел кошку использовать. Чё такое? Я правильно понял, да? Прыгай, прыгай. Тут это, тут мусор, тут нормально. Damn, where do these cans come from? Тут где-то крикун. Ты слышишь, да, его? Да, да, да. Ребёночек. Well, that's all kinds of fucked up. Заткнись. Damn, where do these cans come from? Фух.
Фух. Это было долго. Это понял. Угу. Так, там вроде ничего полезного нету. Вроде как. Ты как считаешь? Так. Куда же мы в итоге вышли? В пещеру. Которая не предвещает ничего хорошего. Эй, listen, please. Shit. Okay, I'm listening. There, in there, that's my child. Don't let him die of hunger. Don't let him suffer. Stranger, please come here as fast as you can. Только нас ждал. Ну, $8 можно было стырить. Помогайте людям, безликие обратят на вас внимание. Открывай тогда. Я посмотрю, как со стороны это смешно смотрится. Как человек по воздуху. Перебирает пальцы. Колдует. Сабля. Сабля. Все что ли? Где ребенок? Должен быть. О, смотри. Тихо, тварь. Nice crossbow. You boys hunting something? Yeah, a goddamn monster that's been stealing our food. I shot it, but it ran and hid in this cave. Did you not see it in there? Probably for the best, since it was wounded and all. Они убили этого чувака, короче. Они даже не знают, что они убили человека. Ты понял. Угу. Что делаем-то? Не знаю. Надо ребенка же найти. Ну, видимо. Ну ты слышал ребенка? Я нет. Нет. Может, здесь где-то еще продолжение пещеры есть? Здесь вроде тоже нет. Не, здесь нет ничего. Может, там походить день? О, твои любимые деревья.
куда здесь? Это бэд идея. Как он улетел? Наверх. Тут какая-то база. Опс. Привет. О, как вас здесь много. О, нет.